привіт! Сьогодні ми зробимо прекрасні напасту шоколадних зайців. И шоколаде яичко. Ну і да, і, і яичко. Яйки. Так, расстреляем ферган. Ми, ми приготували остат, тут все посипки. Остат, остат, Покажи, які ми приготували О, посипки. У нас є разнообразные такі. Вот такие у нас еще есть, вот такие разноцветные, желтые, разноцветные, вот такие тут красно-оранжевые, зеленый желтые вот такие еще есть, кружочками. Ну, да. ну короче, очень много посыпать. Читаешь, ну, да. золотые, золото! Палочка. Так, так добре, а да что будешь с Поставим по Давай зараза. пока намалюем а яки. Я... Ну, типа, Что я мы будем спеша? делать узать. Проиграем художество. Да. Сашуня будет да. учить. Ну, я а думаю, для надо. начала надо намалевать, допустим, восьмерку, типа. А дальше для нее ушки проделать. Сейчас на выходишь. <существует> Дубль два. А все я малюю, тако. Ага. Кисель маленький выходит. И что мы Один больше, и вы один меньше. Справь. Мы, короче, крышкой шоколадом будем малювать, мы там поправим. Да? Да. Кругленький зайчик. Ну и вот такие ушки. Ну да, ушки. Ну и другие ушки. Уберу крышку шоколадки, чтобы я не мешала. А мне вот сердце поставили. Так. Вроде одинаковые. А так. Все, я уже забыла то, что я больше. Ага. Я думаю, можно уже плавать в шоколад. Какие у нас шоколад? Нет, ты скинула там другие шоколад. А, точно. А ты на яичко будешь? Так. Наш шоколад расплавился. Все видно, что маленький такие уже стал. Он немножко горячий. Ну, мы начинаем. Ах. Может, даже допомога? Ну, Возможно. Ну, попробуй сама. Ах, мои руки. Сейчас, секунду. Так. Ах, моя рука. Буль-буль-красики, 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 буль-буль-красики. Что это я тут требую делать? Не, надо правильно делать. Если швейцарь, то будет очень тонкий. А, походу, шоколаду целую пачку хватает, только на голову. Очень горячий. Мам, мне надо твоя помощь. очень горячий. Ну, надеюсь, мама выйдет. Мама вас не подведет. Ну, а Всем я... привет. Как уже будет? Всем привет. Лайк. Ах, справді горячую. Ну, давай тут побольше. Шоколад из заяц. Так, ты еще голову можно видеть. И зайца, вот сейчас мы его посыпаем. Конечно, пока на воде будет трошняк и щепот. Давай. Это Шоколад кипящий, горящий. Ты еще смеленький. Так. А я тут. вместе. Без комментариев. Семья на месте, да? Ну да. Вся семья на месте. я думаю, хватит, чтобы не из на один Сашуня, скажи, это моя команда. Это моя команда. Команда. Это моя поддержка. Посмотри сюда, Артушка. Тут его насыпала, а тут вообще нет. Я это ухо. Там нормально. Ладно. А Ладно. Не будут продолжать? что крупный, два глаза, два таких зеленых, две фары. Не, ну десь можно получить, чи не надо? не, не знаю. знаю, может будет не, не Ну дай один шарик. Да нет, дивиться, как не, Диви, цей, не я гарно. Я хочу попробовать. Забирай, я вам заберу. Да все, все. А сюда их положить, сюда их положить. Ага. Кирилл, надо. Куда же? Э давай сюда можешь. Угу. Посадка в кошу. На, на, на краечке ушей. И вообще мы да, сюда, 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 А когда он засохнет, то что с ним можно будет делать? Есть. Ну, вообще мы сама его на паску поставить. Ну, так и будет, да? Да. да. На, на, нашу паску, которую мы выпекаем. Поэтому, когда мы будем есть на паску, Получилось классно. Ну, Саша, расскажи, сколько кипятка в руках? Даже маме было горячо. Гордон. Да. Так, теперь мы его оставляем сохнуть. Да. А на сколько времени? У холодильник. У холодильник. Полкутильник. Так. Если мы тебя положим в холодильник, мы получается отрезаем кусок пергамента и открываем, но мы же будем еще одно выбрать. Продовжуємо наш декор та переробимо яєчка. Мичаємо в шоколад. Десь до половинки думаю. Так, підніму трошки стекло. І так виглядать. Так, і ось чарочку у нас є. Я думаю, подождати, щоб вона трошки пристила, бо якщо я поставлю, вона буде погано. Ну что, пробуем ставить? Так, ладно, я лучше подожду. <laughs> я думаю, это будет вкусно, когда оно застынет. Ну и типа мы что, покладем еще крем? Но оно еще жидкое. Еще не надо ставить. Поэтому ждем. Так, мама нам помогает. Она делает делают А я пока буду делать дуя. Сейчас я ее замотаю трошки. Все нормально. И также молчаем. Она же пишет его нет. Да нет, ну там. Вот так. Выходит. Ну, сейчас еще трошки стечь, наверное. Пое нормально. Все, теперь ждем. Сколько нам ждать? Пока мы трошки не пристыли. Гранку. <laughs> Давайте я... Не надо больше мочать. Ну ладно. Я просто хотел трошки боки. Мы два я отправила уже в холодильник, а теперь сейчас я буду класть еще свои. Ну, точно вот так, я думаю. Оп. И теперь его в холодильник застывать. Прикрашаем зайчика. То есть так я беру эти сахарные бусинки и кладу на него. Так, почти. Так, сейчас еще маленькую посыпочку идти. Зелененькую. Достаю. Все, прекрасно. Теперь прикрашаем двор. Слушай, мне ну была такая посыпочка там. И вот, и я на ее сюда умыкнула. Сюда. Ты Сашенька, можешь же одну себе оставить, чтобы ты сюда мог А сколько он должен там стоять вот там в холодильнику? наверное, ну, до завтра. Как Саша скажет. Я тоже думаю, что до завтра. чтобы это что за А я думаю, что Лучше ну, Мы... бы хотя бы два часа, а я чтобы чуть-чуть что... хотя бы застыл. Я хочу, чтобы... Может, два часа – это ночь? Нет, два часа – это по 59... ну, 60 хвилин. 120 хвилин. 120 хвилин? Да. нас салатовый потенциал. Сейчас сюда усеки. И вот одну штучку еще одну себе посыпочку оставил. Мы уже прекрасно два зайчики. Ну, тело и утола. И теперь мы их отправляем в холодильник. Я тут Хотят три посыпочки, посыпочки съел. А я три посыпочки съел. Еще один зайчик. В эфире. И еще один. Зайчик, <laughs> зайчик побегайчик. Ну, теперь их отправляем постоять, пока не застынуть. Думаю, хотя бы два часа. У ну, час на завтра. Можно у нас есть это? Вот такие зайчики.